Здравствуйте, дорогие друзья! Привет, лицей! Перед словами поздравлениями я хочу сказать коротко о себе. Вероятно, большинство из вас меня уже не помнят, потому что прошло значительное время с момента моего выпуска. Я Баев Илья, выпускник лицея 2012 года. Наверное, большинство из вас я запомнился как президент школьного самоуправления. Итак, я желаю вам хорошего вечера. Я знаю, с какой ответственностью все подходят к этому празднику. Наверное, наиболее ожидаемый праздник. Это как раз только подчеркивает важность лицея в вашей жизни. И я хочу пожелать своему лицею стремительного процветания во всех его смыслах. Его преподавателям хочу пожелать крепкого богатырского здоровья, потому что именно вы, важная составляющая этого лицея, именно вы поднимаете его престиж. Юным лицеистам я хочу сказать, что вы сделали абсолютно правильный выбор. Теперь все в ваших руках. Ну а выпускникам, этим старичкам, я желаю собрать в кучу весь свой багаж знаний, которые вы здесь накопили, успешно сдать экзамены и как раз показать всей Украине, что именно наш лицей это колыбель всех выдающихся людей, нашей замечательной державы. Я хочу сказать честно, что я далеко не был самым талантливым учеником своего выпуска. Но несмотря на это, я получил огромный багаж знаний, что позволяет мне добиваться каких-либо результатов. На данный момент я нахожусь во Франции, в Париже, где сдаю вступительные экзамены в самый престижный французский университет. И сказать, что я учил французский язык в лицее, нет, конечно. Но в лицее я воспитал в себе огромные амбиции, желание доказать людям, что ты не просто человек, что ты можешь сделать намного больше, и что посредственные результаты тебе не нужны, нужны именно выдающиеся. Потому что помыслы твои благородны, а в душе горит огонь. Итак, дорогие друзья, я вас искренне поздравляю с этим праздником. Всех обнимаю. Пока.